Итак, вот она молодежь 21 века. И это уже совсем не те ребята, которые играли в салки, в классики, в лото, в домино. Это новое поколение со своими интересами и увлечениями. А какими же, узнаем сегодня. Ну что, ребята, зажигаем на проспекте Весна? Да! Поехали! It's like the A, the B, to the C. It's easy as 1, 2, 3. He jam after J, I'm DMC. So this is run. It's time for we to see. So what? So rhyme must speak your piece. Why? Cause you can't touch jam after J. Cause it's number 1, 2, 3, 4. Get it. Dance to the rhythm, the rhyme of flow. Chance that we give them is done. I told you all these routines like 1983. It's just a little reminder. So don't front 'cause it's kind of a little message from DMT. Touch for days will amaze your face. Will make your senses tense. Full of chance to raise. Got the mic, the man, the master plan. Plus the ram, the jam. Goddamn! Spins he wins, clocking endless ends. To his frenzy lens, lot of joy he sends. Jay lose today, this is what I say. Get your mouth off it! Ну, давайте похлопали сами себе. Крутые, классные ребята. Присаживайтесь, ребятишки, куда желаете. Ну что ж, давайте знакомиться. Это у нас и есть музыкальный коллектив «Монстр». И, конечно же, как никто другой знает о том, как эти ребята попали в брейк-данс и чем они занимаются, нравится или нет. Конечно же, руководитель. Руководитель Петр Черкашин. Здравствуйте, Петр. Здравствуйте. Расскажите, как давно появилось вообще направление брейк-данс и насколько оно популярно? Ну, я вижу, ребята-то танцуют, и им главное нравится. Как давно у нас в Якутске зародился брейк-данс? Еще в 80-х это была первая волна, а вторая волна вот такая вот массовая, вот в 2005-2006 вот начиналась эта волна, потом она чуть-чуть потутихла, и вот лично я и моя вот команда «Феникс» тренируем молодых ребят, чтобы это такое вот хорошее движение, которое нравится всем родителям и всем, кто смотрит, не пропало. Вот. А вот лично вот команда вот Monsters, они помимо того, что они брейкеры, они еще и спортивные гимнасты. Потому что я сам являюсь старшим тренером по спортивной гимнастике в ДЮСШ-1. И получилось так, что они увидели, когда я сам лично танцую, заинтересовались, и после этого уже как второй год занимаюсь ими. Ну, то есть вообще брейк-данс и вот именно спортивная гимнастика, они как-то дополняют друг друга, и им это, наоборот, в помощь, да, выполнять такие элементы, ведь не каждому по плечу. Да, конечно. Вот. И есть вот очень много, вообще не только у нас, а вообще в брейкинге очень много именно элементов вот таких вот крутящихся, вертящихся, они позаимствованы у спортивной гимнастики. Ну, а вообще, помимо брейка, еще какие движения танцевальные у нас сейчас популярны в городе? Много всяких раз, там, вакинг, хип-хоп, там, и, надо зрить в корень, потому что одним из первых современных танцев, которые вот именно вот таких вот, это был брейкинг все равно. А вы вообще считаете, Петр, это все-таки развлечение, или же это уже, наверное, как больше спортивное, вот именно увлечение ребят? Нет, это они именно спорт, они занимаются спортивной гимнастикой, получается. А вот именно брейкинг, это как хобби, это как стиль жизни больше. Потому что очень много ребят там слушают рэп, там и так далее. Вот, То есть это достаточно популярная культура такая, да? Да, популярная культура вот в свое время, не в свое время, прямо сейчас. И мне кажется, что им
я никого не заставляю этим заниматься, потому что они сами хотят, и потому что у них что-то получается. И, ну, как вы видели, с каким огнем в глазах я танцую, потому что это им нравится, это как досуг. Ну а вообще сколько ребятишек вот этого возраста? Это примерно 10-13 лет, насколько я знаю, да? Да. Сколько их вообще в команде Monsters? В команде Monsters у нас сейчас выступило 8 человек, а так их чуть-чуть больше. Ну, в связи с тем, что сейчас не каникулы, они учатся. И все те, кто получилось прийти, они пришли. То есть молодежи нравится брейк? Да, очень. Ребята, а скажите, помимо брейка, чем еще занимаетесь? Гимнастика, это мы поняли. Еще чем? Школой даже занимаетесь? Ну, это неотъемлемая часть любого, да, ребенка. А скажите, а когда-нибудь что-нибудь слышали вы про виртуальные развлечения? Да. Что это такое? Это типа виртуальные очки? Да. Ну вот именно о них мы сейчас и поговорим, потому что у нас сегодня в студии есть гость. Игорь Клинов, администратор Центра виртуальных развлечений «Играй по-новому». Здравствуйте, Игорь. Здравствуйте. Ну вот ребята уже затронули тему, что они знают, что такое виртуальные очки. Я, например, не знаю совершенно, что это такое. Чем занимается ваш центр и как давно вы появились в нашем городе? Ну, мы работаем уже 3-й год в городе. То есть начали мы с апреля 2015 года. Предоставляем услуги развлекательного характера. То есть любой желающий, будь то дети, либо взрослые, могут прийти к нам, выбрать понравившуюся игру и, соответственно, поиграть в виртуальном мире. Ну а что такое виртуальный мир? Что же это такое? Какие игры вообще существуют в виртуальном мире? Игры совершенно различные. Начиная от американских горок и заканчивая какими-то уже серьезными проектами, то есть полноценными играми. Для этого вот используются вот такие вот очки виртуальной реальности. Вы их Ну-ка, одеваете. Идите ко мне кто-нибудь. Давайте. Один. Ну вот ты про очки заговорил, знаешь, что это такое. Ну-ка покажите, что же такое виртуальные очки. Они одеваются вот таким образом. И ребенку внутри проецируется изображение. Так как у нас познание мира происходит 80% зрительное, поэтому ребенок окунается в виртуальный мир и уже практически. Ну то есть, а вообще ощущение, насколько это передаваемо вообще? Вот американские горки там. Люди забывают, что они находятся именно в комнате, где стоят. Они забывают, что они стоят на полу, что у них под ногами что-то есть. И если там какая-то пропасть, они боятся туда подойти. То есть и кричат, и визжат, и падают. И падают. Ну вот отсюда тогда вопрос про безопасность. Если вот, допустим, катишься ты по этим американским горкам и чувствуешь, что падаешь, что в этом случае? Для этого у нас есть квалифицированные операторы, которые следят за безопасностью. То есть, если человек будет падать, они его поддержат. Есть поручни, за которые могут держаться. Ну, мне кажется, ему жарко там, нет? Давайте освободим нашего. Нормально тебе? Понравилось? Ну, присаживайся обратно. А скажите, я знаю, что помимо вот катания на вот таких вот американских горках, еще что-то, еще какие-то виды есть виртуальных развлечений? Да, помимо американских горок есть автогонки, есть авиасимуляторы. То есть у нас разнообразный контент для людей разных возрастов. От 6 лет и старше. То есть не каждое развлечение виртуальное возможно, допустим, использовать, для пробовать детям, допустим, 6-летнего возраста? Не все? Да, далеко не все, потому что есть игры, рассчитанные, допустим, брать те же самые ужасы, они рассчитаны на более взрослых людей. А куда обратиться нашим телезрителям, если они хотят попробовать этот виртуальный мир? На данный момент у нас есть 4 точки базирования. Это в торговом центре Делей на 1-м этаже, кинотеатр «Синема Центр», на Комсомольской площади на входе в парк и внутри парка на Фонтанной площади в павильон. То есть, ребята, я знаю, услышали, мы знаем, где это находится, уже пробовали, да? А скажите, вот на ваш вообще взгляд, как профессионала, нужен ли вообще виртуальный мир детям? Или все-таки немножечко нужно это ограничивать? Ведь компьютеры, сотовые сети, это сейчас настолько, популярно, и многие родители вообще отказываются от этого. Да, многие родители от этого отказываются, но виртуальная реальность, она постепенно и со временем, она сейчас войдет уже в каждый дом. И она необходима будет не только именно как развлечение, а как средство для архитектуры, для дизайна. То есть, допустим, вы можете, делая дома ремонт, перед ремонтом, уже распланировать, как это будет у вас уже, видеть наглядно, как получится уже в виртуальной реальности именно.
А скажите, откуда вы приобретаете устройства для вот именно погружения в виртуальный мир? Мы сотрудничаем с организациями, которые находятся в Москве, во Владивостоке. Это Virtuality Club, это лаборатория виртуальных развлечений. То есть они нам предоставляют именно и контент, и оборудование. То есть оборудование у вас лицензировано, это все Да, безопасно, и у вас работают опытные люди. Да, конечно. Я знаю, что у вас есть какой-то презент для наших участников. Мальчишки, для вас. Слушайте. У нас есть вот 2 сертификата по часу игры. То есть вы, ребята, можете прийти к нам в любое время и поиграть. Можете приходить все вместе и играть. Ну, кто-нибудь подойдите, кто шустрый самый? Давай. А все шустрые, да? Хорошо. Ну, ребята, вы не отчаиваетесь, там не просто 2 Все вместе сертификата, пойдем. они по часу. Вы представляете, целый час вот в этих очках вы друг другу будете передавать. Все вместе Здесь пойдем. час и тут час. Я думаю, вам понравится, да? Что нужно сказать? Молодцы какие. А что у вас в ближайших планах? Будут ли у нас новые какие-то развлечения именно? Да, конечно, мы стараемся идти в ногу со временем. Мы держим себя в тренде. И по мере возможности мы приобретаем новое оборудование, новый контент. Соответственно, обновляемся по мере выхода. А кто больше увлекается этим? Все-таки подростки, детишки, девушки, мужчины? Больше, скорее, взрослые этим увлекаются. Потому что все-таки у детей помимо игр другие есть заботы, а родителям тоже надо отдыхать. То есть, а взрослые тоже хотят немножечко Да, конечно. уйти от реальных забот, хлопот? Конечно. А вот я, кстати, пробовала, по-моему, вот катание на американских горках. Это достаточно такой эмоциональный, да, момент. Есть ли какие-то противопоказания? Ну, допустим, люди со слабой психикой или, может быть, сердечными заболеваниями? Да, людям со слабой психикой, с сердечным заболеванием, беременным женщинам это противопоказано. То есть ограничения есть? Да, конечно, есть ограничения. Ну и дети вот от 6 лет под присмотром родителей, Под присмотром родителей. конечно. Ну что ж, спасибо большое за такую насыщенную информацию. Но у нас сейчас необходимо уйти на короткую рекламную паузу. Не переключайтесь, оставайтесь с нами. Ведь сегодня мы поговорим о развлечениях, которые интересны современному поколению. Это у нас сегодня уже был брейк-данс, мы поговорили о виртуальных играх, а далее будет все самое интересное. Не переключайтесь, оставайтесь с нами. Да, ребята? Довольные? Да. На рекламе не разбегаемся? Нет. Ну что, увидимся буквально через несколько минут. В эфире программа «Проспект Весна», и сегодня мы говорим о таких увлечениях и развлечениях ребят, как брейк-данс, квесты, виртуальные игры. И раз уж мы заговорили именно про квест-игры, они появились у нас в городе буквально недавно. И рядом со мной сейчас находится Антон Лобанов, владелец квестов Your Time. Здравствуйте. Здравствуйте. Ну, возможно, многие телезрители вообще не знают, что же такое квест. Квест — это развлечение для команды из 4. Это где нужно решать головоломки, загадки. Главной целью является выбраться. Вообще, случайно я узнал о квестах впервые, когда жил в Петербурге, но после прохождения нескольких меня эта тема очень сильно заинтересовала. Я решил попробовать испытать себя в ней. Вообще, квесты показались мне таким нестандартным развлечением, не похожим на обычные кафе, кино. И мы поставили себе 2 задачи. Это сделать качественным, то есть антуражным, атмосферным. Второе — это эмоции. Чтобы не просто вам нужно выбраться за 60 минут, а полностью погрузить команду в другую реальность, чтобы они испытали все эти эмоции. То есть это самое главное, когда команды выбегают и с эмоциями, музыка, свет, работа оператора и актера, все это для достижения этой цели. У нас сейчас открыто 2 квеста, это «Поместье дьявола» и «Кровавое шапито». В скором времени мы планируем открыть 3-й. Вот, о 3-м квесте мы поговорим чуть позже. А расскажите вот про эти 2 квеста. Ведь они уже у нас пользуются популярностью, я знаю, среди жителей и гостей нашей республики. Вы, как вы уже сказали, всего 4 человека должны пройти и разгадать какую-то... Да, не просто выбраться, а прожить всю эту историю от начала до конца вместе с актером. То есть
это оба квеста, они оба стоящие друг друга. Там абсолютно разная тематика. Один поместье, да, там, с дьяволом, другой про клоунов, шапито. Ну, то есть везде присутствует жанр ужасов. Да, но несмотря на то, что жанр заявлен как хоррор, все игры проходят как комедия. То есть, если честно, все игры как чистая комедия. Но, если честно, то жанр зависит от игроков. То есть какие-то команды приходят, это вся игра комедия, то есть все смешно, а некоторые как драма. Но идеально, чтобы вначале они смеялись, а в конце выбегали да, в панике, и потом То есть смеялись друг это над такой другом. перепад эмоций. То есть бывает Да, и смеешься да, от да, души, да, но в то да, же да, время, да. возможно, и заплакать. Я знаю, многие девушки плачут у вас там во время игр. Бывало. И бывает, что и приостанавливаете И игру. да, бывает иногда стоп-игры, когда мы их додавливаем, то есть это уже те эмоции, которые нигде не испытаешь. А вообще, вот смотрите, допустим, у вас должны же быть какие-то возрастные ограничения, потому что, ну как ребенок там 10-15 лет пройдет весь этот этап, тем более с такой тяжелой психической нагрузкой. Да, есть, поэтому основная наша аудитория это взрослые, от 18 лет. Детей мы пускаем только в сопровождении взрослых, и только они могут пройти с родителями, и у них есть другая версия, детская, такая более лайтовая. Потому что основной упор мы делаем как раз на взрослых, и доводим их. А говоря о третьем квесте, ведь уже 2 квеста у нас в городе есть, многие о них знают и ждут с нетерпением третьего. Что же нас ждет далее? Да, у нас очень большая фанатская база. Все у нас постоянно спрашивают, что же. Но единственное, что я могу сказать, он будет не хуже, чем вот эти 2. И второе, это будет не просто квест, это будет перформанс, то есть где роль загадок уйдет на второй план, и на первый выйдет актерская игра. То есть очень важно, что вот все отмечали это взаимодействие с актером. Как, сколько раз появился актер, как он симпровизировал. Да? То есть все команды ведут себя по-разному, тоже импровизируют, и мы должны под это подстраиваться. Ну, раз уж вы затронули тему вот именно актерского состава, ведь какой квест без актеров? Ну, это просто нереально. А кто же они такие? Где вы набираете эту команду уникальную, которая помогает вам осуществить все ваши задумки? Ну, такой человек попался совершенно случайно. Вообще, изначально, когда мы планировали квест, мы не задумывали, что он будет с актером. Но впоследствии мы пришли к тому, что нам не хватает эмоций, нужно чуть-чуть добавить, много экшена, движения. И это получилось, то есть это произошел такой бум, всем это начало нравиться. Актер в первую очередь должен быть очень харизматичным, с юмором. Актер должен быть очень харизматичный. И вот он в студии. Я так понимаю, это ваш товарищ. Да, это наш товарищ, прямо из Боже Шапито. мой. Ну, он не опасен для меня? Ну, это все зависит от Ну, вас. посмотрите, вы детей напугали. Нет? Они, по-моему, счастливы, да? Ну вот он, актерский состав квеста Your Time. Здравствуйте. Не полный. Не полный? Здравствуйте. А он говорит? Когда без маски. Вот он, здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. У него есть имя и есть лицо. И это у нас Алексей Цидяков, актер-аниматор. Здравствуйте. Ну, помимо того, что ваша основная цель это пугать детей, в чем же заключается вообще... Взрослых. И что сделать? Не детей, взрослых. А взрослых даже пугаете, да? Вот, какова же ваша доля, участь ваша вот это? Насколько сложно быть актером именно в квест-играх? Ну, сложности здесь никакой, в общем-то, и нету. Пожалуйста. Сложности здесь, в общем-то, никакой нету. Вот. Мы работаем на эмоции. Вот. Все зависит именно от индивидуально каждой команды. И мы, соответственно, подстраиваемся под нее. Есть определенный сценарий, но чаще всего из-за того, что у нас локации страшные, вообще сценарии страшные, вообще квесты страшные, приходится очень часто импровизировать. Вот таким вот образом. Ну, сложность заключается в том, что чаще всего люди очень эмоциональные приходят, пощекотать себе нервы. Вот. И иногда это выходит за рамки. Вот. Бывают такие случаи? Да, ну бывают, часто бывают такие вот эпизоды. У нас ломаются декорации, сносятся двери с петель. Вот, когда игроки полностью погружаются в атмосферу игры, вот, и теряют связь с реальностью. То есть реальность бывает, да? Да, теряете? часто такое случается. А скажите, несмотря на то, что квест это все-таки жанр ужастиков, я знаю, что, наверное, бывают и смешные моменты, и
Бывают, наверное, такие. Да, ну Вспомните, да. может, парочку каких-то. Да, обязательно. Такие моменты всегда присутствуют. Чаще всего это когда приходит команда 50 на 50, пары, 2 девушки, 2 парня. Вот, погрузились полностью в игру, вот, окунулись вообще в эту атмосферу. И потом начинается дележ. Кто полезет первый? Справляться с тем или иным заданием. Вот. Ну, девушки говорят: так, ну, вы же мужчины, вы давайте вперед. А почему мы? И бросают девчонок под танк. Ну, такие вот часто случаи бывают. Вот. Это очень нас смешит, действительно, там. Вот. Да, стирается грань между понятием мужчина и все. То есть они также боятся, точно так же, как и девушки, и также визжат. Мужчины боятся. Да. Ну, не все, понятно, но есть очень эмоциональные. Бывают случаи. Да. Антон, а скажите, что бы вы посоветовали тем, кто вот, ну, панически боится клоунов, фильмы ужасов, но при этом хотят посетить квест? Тут бояться нечего. Ну, то есть до конца нужно понимать, что это игра, что не давать игре, то есть все время выйти из головы и просто прожить, прочувствовать всю эту... То есть сосредоточиться на загадках, разгадать их спокойно и выбраться. А мы уже подберем к вам ключик, чтобы Найдете на грани. подход к каждому Да, клиенту. Да. Алексей, а вот вы являетесь актером. Что вы заканчивали, где вы учились, или это у вас прям в душе? Нет, я ничего не заканчивал, у меня нет никакого специализированного образования. Да, в общем-то, оно и не нужно. В деле то, которое тебе нравится. Ведь каждый взрослый мужчина, он всегда остается в душе ребенком. Поэтому есть такая возможность подурачиться от души, людей попугать, повеселить их, вот, доставить людям радость, эмоции, наверное. Те эмоции, по которым люди истосковались, голодались, сидя чаще всего за компьютерами, в обыденных каких-то местах, кафе, я не знаю, бары и так далее. Ведь это уже прошлый век уже, а здесь совершенно новое развлечение, где можно побыть супергероем. Ведь я же играю роль страшную, отрицательного персонажа, а наши команды, наши игроки, у них предоставляется такая возможность побыть хорошими, положительными, спасти кого-то, себя спасти и так далее, проявить свои самые, что ни на есть, лучшие качества, такие как смелость, работа в команде, ну и так далее. Антон, а скажите, когда нам ждать открытия 3-го квеста примерно? Примерно, ну я точно дату назвать не могу, это коммерческая тайна, но скоро, в скором времени. В скором времени. Да, это Итак, спасибо большое. Я думаю, телезрители сегодня узнали, что же такое квест, и обязательно посетят его. Тем, кто боится, кто, возможно, не боится. Я думаю, это очень интересное времяпрепровождение. Ну что ж, ребята, время нашего эфира подходит к концу, и я хочу завершить наш эфир сегодня именно вашими зажигательными танцами, потому что вы у нас такие классные, крутые, зажигательные. И, дорогие телезрители, мы не прощаемся с вами, увидимся с вами вновь на этом же месте, на проспект Весна. Ну и, ребята, прошу. Поехали! Beat to the rhyme I just made. Party at the jam until lights and nights fade. Tune in for the thing till we all get paid. So let's go. Yo, D, that's me, the king, the MC. Rhyme get mine on the T.O.P. Can another MC ever with me? Hell no. It's like the A, the B to the C. It's easy as 1, 2, 3. He jam, that's the J, I'm DMC. So this is